Если вас замучил кашель, попробуйте простое, но очень эффективное средство. Оно смягчает горло, помогает вывести мокроту и ускоряет выздоровление. Для этого приготовления тебе понадобится 3 ингредиента. Просто возьми среднюю луковицу, нарежь ее на небольшие кусочки, либо натри на маленькой терочке. Переложи лук в небольшую кастрюльку и залей стаканчиком молока. Добавь чайную ложечку меда. Поставь на медленный огонь, томи примерно 10-15 минуточек. Важно не доводить до бурного кипения, чтобы сохранить обязательно полезные свойства. Потом сними с огня, дай немножечко остыть и можешь просто пить по 3-4 раза на день. Лучше всего, конечно, перед сном. Успокоит горло и тем более улучшит твой сон, чтобы ты не кашлял, когда мы спим. Пользуйся, отправь всем своим родным и друзьям это видео. Сохраняй.